Зритель мой, здравствуй! Мой сегодняшний гость родился в небольшом селе Лучки, что в Харольском районе Приморья. Сегодня он самый настоящий доктор физико-математических наук, проректор по научной работе Дальневосточного федерального университета. Мы будем пить чай и говорить у нашего камина о самом главном, о человеческой жизни, с Александром Самардаком. Александр Сергеевич, здравствуйте. Здравствуйте. Село Лучки, когда слышите, что ёкает где-то там в душе маленько? Ну, как-то вот родина все-таки. И вот, честно говоря, даже, не знаю, может быть, по фотографиям какие-то воспоминания, вот в голове что-то отображается. Я вот как-то даже Контуры помню, какие-то есть? Да, вот контур дома, там, трехэтажного, в котором мы жили с молодыми моими родителями. Как-то вот, даже я проезжал, мне интересно было, уже во взрослом возрасте, мимо проезжал на автомобиле. Ну, конечно, картинка такая серая, и народ почти там уже не живет, и птицефабрики уже нет, которая была, где работал мой отец. Грустно, но все равно что-то вот есть ощущение, что это вот где-то я там был когда-то. Самардак Александр Сергеевич – российский ученый-физик, доктор физико-математических наук. Родился в 1979 году в селе Лучки Приморского края. В 2000-м с отличием окончил физико-математический факультет Уссурийского государственного педагогического института. В 2003 году аспирантуру Института физики и информационных технологий ДВГУ. Защитил диссертацию на соискание ученой степени кандидата физико-математических наук. С 2003 по 2006 годы научный сотрудник Института автоматики и процессов управления ДВО РАН, старший преподаватель кафедры электроники, ведущий инженер и научный сотрудник лаборатории пленочных технологий ДВГУ. В настоящее время профессор кафедры компьютерных систем Школы естественных наук ДВФУ. С июля 2020 года проректор по научной работе ДВФУ. В сентябре 2020 года стал победителем суперфинала основного конкурса «Лидеры России», эксперт Российского научного фонда Высшей школы экономики. Проходил стажировки в университетах и научных институтах Великобритании, Германии, Норвегии, Южной Кореи. Женат, 4 детей. Большая часть детства где прошла? Большая часть прошла в селе Черниговка. То есть это, ну, по сути, я считаю это своей родиной. Черниговская средняя школа номер 2. Лучшая школа, наверное. Да ладно. Лучшая. Ну, была новая, когда я туда пришел, ее только построили. Учителя очень хорошие, многие до сих пор работают, и мы встречаемся. Я понимаю, что передо мной сидит доктор физико-математических наук, но спрошу, а как вы в школе учились? Первый класс вообще отлично, потом второй, там какие-то классы четверочки появлялись иногда, ну там 6 класс, допустим, на отлично я закончил. Были четверки, да. Иногда, тройки? Да, иногда бывали. Двойки? Ни одной? За поведение. Заповедение. Да. Что, прям такой хулиганистый? Было, я помню, во 2 классе у меня даже в дневнике мама сохранила, прям там красной ручкой вызывали родители. Тра-та-та. Да, ваш сын разбил нос там тому-то, плохо себя вел, 2 1, 2 2, обратите внимание, что-то такое. Ну, было очень страшно. Обратили внимание дома? Наказали? Ну да, страшно было открывать дневник, показывать родителям. Ну, да, поговорили. Ну, я, в принципе, понимал. Ну, так сложились обстоятельства иногда. Вот, пусть неудачи. не лезут, да? Бывает. Ну, было такое, да. Меня так учили, дед так воспитывал. Как? Ну, давать сдачу. А вообще какой вы были в детстве? Хулиганистый достаточно, спокойный, книжный мальчик? Каким? Очень книжный был, да. Ну и любопытный очень. Книжки читал с запоем. То есть я ходил чуть ли не каждый день в библиотеку, за вечер прочитывал книжку, брал новую. Библиотекарь не верила, наверное. Ну, думала, что это такой парень. А я приходил просто, мне очень интересно было. Я запоем просто читал книжки, особенно Жюль Верн. Я вот любил, фантастику любил очень сильно. А любопытство проявлялось в том, что совал нос везде. Даже у меня вот недавно мой дед, он живой, ему там 84 года. Он вспоминал случай, говорит: Саш, помнишь, как ты на перемене залез головой в мастерские, а там была такая щель, я туда просунул, а у меня уши так немножко торчком, голова большая и ушки торчат. И я туда залез, всем интересно, сзади мои друзья там стоят, а что там, Я им рассказываю, вижу там станки какие-то, там темно.
Тут звонок звенит, надо уже забегать в класс. Уши не пускают. Я назад, а уши-то вот-вот, и все, я не могу ничего сделать. Пришел завхоз, отбил доски, чтобы вытащить мою голову. Я вот это на всю жизнь эту историю запомнил, и вот все вспоминают ее всегда. Раз вы пошли по такой точной стезе, вы больше были к точным наукам склонны. Я вот полюбил как-то физику сразу. У нас был очень хороший учитель физики Валентина Федоровна. И она как-то привила любовь. Я просто обожал эксперименты на уроке физики. Мне это очень нравилось. Я что-то дома даже пытался потом какие-то эксперименты проводить. Вот как-то физика запала в душу, и я вот мечтал открывать, исследовать. Там, ну и мечта до сих пор, Нобелевская премия. Серьезно? Серьезно. У меня даже предпосылки для этого есть. Александр Сергеевич, вы окончили Уссурийский педуниверситет. Институт Да. тогда был. Физмат. Да. И с отличием окончили. Вот молодой человек, парень, здоровый, спортивный, вообще, по-моему, на 90% состоит из гормонов. Как можно с отличием закончить? И учеба, и спорт я активно совмещал. Я занимался активно боксом. Спортом я всегда занимался, а вот боксом я начал заниматься с 3-го курса. То есть у нас был тренер, он вырастил 2 мастеров спорта, у него сыновья. Мы собрались, уже взрослые ребята, и мне очень понравилось. И 7 дней в неделю, пробежки, тренировки. Это все прекрасно, органично и понятно. Но надо же учиться на пятерке. И так вот именно спорт, я всегда был заряжен. То есть я был активен, энергичен, и мне очень нравилось просто учиться, и мне легко это давалось. Я удовольствие получал просто от жизни, от учебы, от общения. Тогда интернета как бы так он только начинал появляться. Да. Я тоже уже начал там иногда похаживать там и в интернет-класс, но все равно книжки были еще вот более значимые в нашей жизни. Я любил, читал очень много. Вы вообще так хорошо, глубоко достаточно пошли в науку, кандидатскую защищаете, докторскую диссертацию. Это же колоссальный труд. Ну, кандидатская, да, это 3 года работы. Это уже Владивосток, это Дальневосточный государственный университет. Людмила Алексеевна Чеботкевич, это профессор, мой руководитель. Благодаря во многом ей удалось сделать хорошую работу и быстро, довольно-таки качественно, много публикаций. И это дало мне толчок в дальнейшем, потому что это позволило мне выйти на хороший уровень и уже такой международный уровень, что мной стали интересоваться за границей. И я потом много работал в разных странах по своей тематике. Благодаря тому, что я работал в Великобритании почти 3 года, английский у меня тоже был очень неплохой, и сейчас есть. Я пишу сразу на английском языке, то есть на русском я редко пишу. Вот. И, собственно, докторская, она естественным путем получилась. То есть эти наработки, они легли в основу уже кирпича. Там у меня порядка 400 страниц уже докторская. Там дети, один ребенок на одной коленке, второй на другой, ноутбук между коленок. Между колен, и вот все в промежутках, либо по ночам, там, когда время есть. Ну, никогда не уставали? Да, что конечно, хотелось уставал. все бросить Да, и были. послать подальше, и Бывали жить такие по-другому? моменты, Мы же да. все люди. Да, конечно. И не робот же тоже, как бы, и хотелось и отдохнуть когда-то, и больше детям внимания уделять. Но ты понимаешь, что, собственно, ради них-то все и происходит в твоей жизни. Если там ты будешь добиваться целей, да, что-то там подниматься постоянно в гору, то и это все будет отражаться в том числе и на детях, и ты пример подаешь своей активной позиции, да. И если тебе стало легко, то значит ты уже спускаешься с горы. Должно быть тяжело. И вот я чувствую себя это тяжело. вам сейчас уже 40 лет, вы помудрели, а когда были моложе, вы так не думали порой, наверное. А как-то не знаю, вот я вспоминаю, что я всегда говорил, что у меня там большие какие-то цели в жизни. И, может быть, это просто я болтал так, не задумываясь. А с другой стороны, может быть, это подсознание тоже, оно как-то связано там где-то с будущим. Но это, конечно, противоречит законам физики, но иногда я замечаю, что есть вещи, которые физика не может объяснить. Да? Материализация слов. Нематериальные вещи есть. Да, и они работают. И они работают. Александр Сергеевич, вот вы говорили, у вас была хороший учитель физики в школе, у вас был хороший руководитель научный. Человек, люди, встречи, его величество, случай много играет в жизни? Я бы сказал, что это просто, это самое, наверное, главное, наверное, вот в моей судьбе точно.
Вот именно встреча в том месте, В то время с нужным человеком. Это также, это вот было с моей аспирантурой. То есть я, окончив, получив диплом, и я уже собирался, уже договорился служить в штабе в Уссурийске, проходить военную службу. То есть я не собирался совершенно наукой заниматься. отлынивать не собирался от службы. То есть все как положено, отдать долг Родине свой долг. Да, уже все, прям вот уже чуть ли не документы. И встречаю просто своего товарища с курса, который говорит: да я, говорит, вот собираюсь в аспирантуру, поехали со мной во Владивосток. Я говорю: ну, давай попробуем. Мы поехали с ним, там, не знаю, денег там сколько-то в кармане, нисколько. Сели на электричку и поехали в Владивосток. Я там чуть ли не первый раз был в Владивостоке за свою жизнь, уже вот в зрелом возрасте. Ну, наверное, раз третий все-таки. Вот. И подали документы. А нам говорят еще и в отделе аспирантуры, что а вы же заранее-то не подавали, там надо было в министерство подавать на эти места. Мы говорим: ну давайте мы подадим, вдруг кто откажется. И все прошло, сдали экзамены, и нас приняли. Я вот думаю теперь, если бы я не встретил, если и не бы я не поехал встретил бы на его этой вот в этот электричке. день, да, я помню пасмурный, дождливый день, и не поехал бы, ну, все по-другому бы было в жизни, совершенно. И вот так вот постоянно так. Там кого-то встречаешь, и получается какой-то проект такой вот прям жизненно важный в твоей жизни, вот он срабатывает. Это так же получилось, допустим, с моей первой поездкой в Великобританию. То есть я выиграл грант президента в 2005 году, поехал в Британию на месяц, поработал, потом вернулся. И потом из Британии мне уже звонят: а вы не хотите у нас там на 2 года уже поработать, подать на конкурс? Я говорю: ну интересно, давайте подам. Подал, выиграл конкурс, и вот 2,5 года проработал в одном из лучших университетов, он на 4-м месте по физике в Британии. Очень интересная была работа, я там занимался искусственными нейронами, мы впервые монолитный нейрон разработали совместно. Сейчас даже вот мой руководитель уже сделал такой стартап с Бристольским госпиталем, они прям внедряют ритмоводители на основе вот нейронов, которые мы разработали, пациентам, у которых нарушен ритм сердца. Много хорошего опыта, английский подтянул, публикации хорошие сделал. Контракт закончился, я вернулся обратно, и после этого еще у меня было много разных поездок, стажировок в университеты Европы. Мы здесь с тем же моим коллегой Алексеем Огневым мы создали лабораторию в ДВГУ, а потом в ДВФУ, оснастили ее современнейшим оборудованием. Сейчас это одна из лучших лабораторий вообще в ДВФУ, и думаю, что на всем Дальнем Востоке. Лаборатория, которая занимается исследованием новых материалов на атомном уровне. То есть мы получаем очень тонкие пленки. Это толщина всего буквально несколько атомных слоев. Это магнитные системы. А атомный слой, это, простите, сколько? Атомный слой – это примерно 2 ангстрема. То есть это 0,2 нанометра. Это космос. Это очень маленькие размеры. Увидеть такое можно, потому что сейчас атомы мы видим. У нас есть микроскопы специальные, называются просвечивающие электронные микроскопы. Есть атомно-силовые микроскопы, которые позволяют рассмотреть отдельные атомы. Какой он атом, если на него смотреть? Ну, понятно, что мы видим уже картинку обработанную. Ну, как мы раньше и видели в учебниках, да, это некая сфера, то есть это некое облако, на самом деле это электронное облако, электроны, которые находятся вокруг атомного ядра, да, они вращаются на большой скорости, и, мы видим облако некоторое. У нас есть оборудование, которое позволяет, используя манипуляторы, чуть ли не отдельные атомы переставлять с места на место, тем самым мы берем на себя даже в некотором роде роль создателя, да, то есть мы можем менять внутреннюю структуру веществ. Не страшно брать на себя даже в некотором роде роль создателя? Ну, берем, наверное, больше с позиции познания этого мира, да, с позиции конструктивной, а не деструктивной. То есть мы хотим делать вещи, которые принесут пользу, да. То есть вот те же самые новые магнитные материалы, они могут быть использованы в следующем поколении электроники. То есть сейчас у вас электронные устройства быстро разряжаются. Батарейки там хватает на пару дней там, максимум. А задача сейчас перед учеными сделать такие системы, которые будут очень мало энергии потреблять. Причем вы его выключаете, он переходит в режим ожидания, который вообще не потребляет энергию.
Потому что мобильник там раз в неделю зарядил, тебе удобно, да, ноутбук зарядил, там он целый месяц работает. То есть это очень классно. Вы проректор Дальневосточного федерального университета по научной работе. Давно эту должность занимаете? С июля этого года, недавно, 4 месяца. Это интересная работа. Очень интересная работа. Ну, смотрите, я в науке достиг определенного уровня, ну, неплохого, в принципе, международного. Меня приглашают и в Штаты, и в Европу, как председателя секции на ведущих конференциях, и с приглашенными докладами. И гранты международные у меня есть, и руководитель я большого числа грантов разных. И вот как-то достиг я этого уровня, и мне показалось, что теперь накопленный багаж, вот свой опыт я могу использовать вот именно на руководящей позиции. Что я знаю всю эту кухню изнутри, я знаю, какие есть проблемы, как можно помочь ученым, в том числе молодым, которые только начинают, да. Как раз придя на эту позицию, у меня вот задача сделать научную работу более активной, более продуктивной, и при этом, чтобы у ученых больше времени было именно на науку, а не на преодоление вот различных организационных, Вы сами прошли все эти административных, ступени, вы да, знаете, да, что это. барьеров много всегда, да. У вас в жизни есть человек, которому вы при встрече не подадите руку? Несколько людей было таких, но даже с ними мне удалось наладить отношения. А То зачем сейчас- вы их наладили? А я считаю, что, ну, есть такое изречение: не можешь задушить, обними, да. То есть есть люди, с которыми тебе все равно приходится работать, и лучше плохой мир, чем... Хорошая ссора. Да, да. Семейная жизнь. Вы рано женились? Не рано, то есть 32. И у Прям- меня первый ребенок в 33 года. Прям любовь? Любовь Она есть на свете? есть. А Вот что мы такое, уже, а что такое любовь? мы уже 10 лет вместе. и Вопрос в физику. Любовь, как недавно я был на лекции, мастер-классе Владимира Машкова, известного актера. Он нам объяснил, что такое любовь. Любовь – это желание объятий. Хочешь прижать к себе, да? Это любовь. Вы с ним согласны? Согласен полностью. Для меня супруга – это любовь. И мои дети – это тоже любовь. Вот. Сколько у вас детей? У меня 4 детей, а старшему 6 лет, дочке 5, и 2 у меня близнеца мальчика, которые вот родились в мае этого года. Это трудно? Это трудно даже больше не мне, а моей супруге, потому что я-то то в командировке, то на работе, и мне порой даже стыдно, наверное, что вот я не рядом и не могу помочь. Но она очень стойко справляется, теперь она уже опытная. С другой стороны, 4 детей – это огромное счастье. И я как-то даже в молодости, у меня была мечта, близнецы, чтобы у меня были обязательно. Вот, а к материальности Вот это наших мечт. опять же об этом, да. Я об этом мечтал и никогда не скрывал. И тут вот так Бог дал, да, что появились близнецы. Очень похожие друг на друга, я даже их путаю иногда. Правда? Да. А что чувствуешь, когда берешь этих двух родных, одинаковых, пахнущих молочком и тобой? Вот вообще, что чувствуешь? Ну, это прям вот такое истинное счастье. Ты понимаешь, что вот ты жил, как-то вот для себя там старался, а тут вот они, да, и теперь вот твоя жизнь, это вот в них все. Все в них, все для них. И хочется рядом больше быть, и хочется, чтобы, вложить в них как по максимуму, да, вот всех своих знаний уже, опыта своего, вот ошибок, чтобы они не повторяли, которые ты сам делал. Но с другой стороны, понимаешь, что опыт ошибок, он тоже важен. То есть он закаляет и делает человека с большой буквы. Александр Сергеевич, вы чемпион Приморского края по, По подсказывайте, армрестлингу. и здесь вы стали чемпионом. И Это- здесь вас хватало. Это тоже интересная история. Это будучи еще аспирантом, у нас была мотивация. Проводились соревнования в разных заведениях, увеселительных, скажем так. Это рестораны, бары. И туда приглашали спортсменов. Вы для как того, чтобы гладиаторы веселили публику. проводить соревнования, да, для публики. И там очень часто, так как мы аспиранты были
люди небогатые и голодные постоянно, там подкармливали, и вот за победу можно было что-то там, даже деньги иногда мы получали. И вот как-то вот оно пошло вот с такой мотивацией, ну и потом превратилось просто уже в увлечение. Ну просто как-то всегда с детства было ощущение, что руки крепкие, и я помню, что, будучи школьником, валил просто взрослых мужиков, они удивлялись, откуда Не верили? Не верили. Кидались еще раз. Да, Опять еще валил. раз. И очень было, да, интересно за этим наблюдать, за их реакцией. И как-то вот, да, и до 2010 года я принимал участие, побеждал на соревнованиях. Ну, больше всего это вот в крае. Я еще трехкратный чемпион всероссийский, правда, среди физиков. Один вопрос ученому еще задам. Искусственный интеллект, о котором сегодня стали все чаще и все больше говорить, это миф или за ним реальное будущее? Я бы сказал, что это следующий этап революционного развития вообще человечества. То есть если мы дойдем до реализации искусственного интеллекта, который сможет проявлять в том числе и творческие способности, не просто вычислительные, да, то это будет новый этап вообще развития. И я вижу к этому предпосылки, потому что работаю в этой области и с искусственными нейронами, как я уже говорил, я работал. Я думаю, что мы придем к этой технологии. Главное, чтобы эта технология, она была во благо. Хотя здесь очень много... Вопросов очень много. Очень много путей, куда может это уйти. И это опасно. Против человечества в том числе. Сейчас даже вот искусственный интеллект, который уже есть, он уже умеет писать научные статьи. То есть я читал несколько научных статей. Что прям прилично написано? Прилично написано. Так более того, их приняли ведущие журналы, эти статьи. Не отличили? Не смогли отличить. В том-то и дело. То есть вот это страшные вещи. Сейчас, если говорить о киноиндустрии или журналистике, искусственный интеллект может делать фейковые ролики, да, вставлять лица людей, и ты не отличишь от реальности. И не докажешь, и не отличишь. Вообще очень трудно это сделать. То есть сейчас это делается на уровне там, ноутбука, в программах, все сама может сделать. Обесценивается жизнь, обесценивается правда, обесцениваются ценности, потому что все это легко можно сделать. Да, все легко можно сделать. Нажатием одной кнопки можно уничтожить человека, уничтожить его репутацию, стереть его вообще из всех баз. Это вот если говорить об отдельных людях, о масштабах. Ну страшно. Все-таки ученые люди, которые думают о том, что же будет дальше, да, и мы вместе будем искать какие-то способы обуздать этот Иначе интеллект. Будет погибель. Иначе будет погибель да, для многих. Это может случиться. Что такое счастье? Счастье для меня – это моя семья, мои дети, моя супруга. Вот когда они рядом, это счастье. Любимое время года? Весна. Вы ругаетесь матом? Редко. Бывает на дороге иногда. Что-то меня выводит так. Может вылететь. Любимый цвет? Морской, наверное, темно-синий такой вот. И последний вопрос, который я всегда люблю задавать в конце разговора. Чего вам хочется от этой единственной жизни? Мне хочется достойно пройти весь свой путь, и чтобы не осталось, наверное, людей, которые бы плохо отзывались о моих поступках, о моих решениях. То есть хотелось бы, чтобы каждое мое решение, оно приносило пользу. Спасибо. Вы были искренни. И наша волшебная камера – это тоже рентген, товарищ физик. Она видит все. Спасибо вам за эту искренность. Спасибо большое. Сегодня у нашего теплого камина мы пили чай и говорили за эту единственную человеческую жизнь с ученым, который видел атом, с Александром Самардаком. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.